Мальчики и девочки, вашему вниманию автомобиль Hyundai Creta. Что у нас по шумоизоляции в данном автомобиле? Какой уровень шума при движении по трассе на скорости 100 км в час на шипованной резине Nokia Hakkapeliitta 7 без дополнительной установленной шумоизоляции. Все в заводском исполнении. Провели тест, приложу скриншот экрана. Составляет 72 децибела. Шума более чем достаточно. Вот я сейчас с вами разговариваю, приходится повышать голос и чуть-чуть напрягать, соответственно, голосовые связки. Как говорится, имеем то, что имеем.